Друзья, всем привет. Идем пройтись с утреца. Друзья, каждый день что-то меняется. Каждый день что-то зеленеет. Каждый день появляются совершенно другие запахи. Трава вон такая уже. Хоть самому ешь. Береза, видите? Фу, господи, береза. Абрикоса. Абрикоса, видите, уже раскрывает соцветия. Я так думаю, сейчас немного потеплеет и начнут пчелки трудиться. Да, весна идет полным ходом. Из малины листья прямо на глазах лезут. Сегодня ночью шел дождь, такой неплохой дождик прошел. Вот как теплеет, так листья сразу и поперли. О, пролетел, что-то пчелка какая-то. Полетела ко мне на абрикосы, наверное. Люся. Да, гляньте, какая трава сочная. Сейчас иду, сейчас около 8 утра. А солнышко уже пригревает. Насколько оно все меняется день ото дня. Вчера Оксана хотела набрать песка из озера. Говорят, речной песок хорошо при посадке рассады, там всяких растений. Не пойдет. Немного ковырнула здесь берега. И пошел, говорю, ты сначала понюхай его. Пошел запах сероводорода. Его здесь очень много. Елки-палки, вчера прятал свою табуретку, все равно упала. Ляпота. О, собакин только что такую вкусную сахарную косточку затрепал. Теща была в гостях, поздравляла меня. И собакину привезла харчей вкусненьких. Так он так с удовольствием меня треснул с утра. Славянской, слава богу, тихо. Ну, где-то далеко слышно. Шумит. Да? Котейка. Семечек. Нехать это так все подтягивается. Друзья, сегодня большой праздник. Сегодня Благовещение. С чем я вас всех и поздравляю. Очень большой праздник. Маня, здрасте, о, ты такое шобло шерстяное собралась. Уже попил кофейку, взбодрился с утра. Ты не успеваешь за котами следить, все куда-то идут по каким-то делам. Ну да, у Семика такая мощная походка. Поперли. Так, ладно, друзья, пойдем мы сегодня. Ничего нельзя делать, говорят. А мы и не будем ничего делать. Поэтому, друзья, всем всего самого хорошего, всех благ, всем мира, добра. Остаемся на связи. Всем пока.